Всем привет, дорогие друзья и подписчики, с вами Anyone. Бродил я как-то по просторам Play Market и нашел такую очень интересную игру. Называется она Ark 2 Survival. Выживаем мы в мире динозавров, здесь их нам надо приручать, строить себе дом. Мы оказываемся голыми на острове, нам вот дают здесь одного додоху, и с ним мы будем покорять этот остров и пытаться на нем выжить. Присутствует очень много ресурсов, но, к сожалению, мало динозавров. Пока что всего лишь... Сколько их здесь? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8 штук. Но это не беда, потому что, во-первых, игрушка 3D. Это уже очень круто. Красиво нарисовано. Баги небольшие, конечно, есть, но я думаю, разработчики скоро их исправят. Тут даже в игру, когда заходишь, они пишут о том, что если вы чего-то не увидели в игре, напишите в комментарии. Очень интересный подход. Еще один минус, вот надо им обязательно написать, то что вот я стою на месте и додоха бежит якобы за мной и не останавливается. Вот, сейчас остановился, но чаще всего он просто не останавливается, а бежит на одном месте. Вот это бы, конечно, исправить. Так, давайте наберем сначала вот этих вот красных ягод. Давайте слезем, что-то я неправильно нажал. Эти ягоды называются красные личи, и они нам очень нужны. Древесина здесь добывается вот с этих деревьев, вот с таких. С пальмы больше соломы берется, древесины практически нет. Давайте нарубим дерево чуть-чуть. Первое, что нам нужно сделать, это поставить костер и лесопилку. Здесь при помощи лесопилки крафтится все. Вот он опять бежит на одном месте. Вот, нажимаешь героем бежать, он делает круг. Ну, странновато немножко, но ладно. Главное, что присутствует 3D, это не... Ой, убегаем. Нас пока что могут сделать. Не, ну, динозавры за вами не гоняются. Вот это, конечно, я бы назвал это и плюсом на ранних стадиях, но также и минусом. Было бы прикольно убегать от них. О, все, начали драться. Давайте мы поможем им. Нам по-любому нужно замочить пару додошек, чтобы взять с них жилы. С помощью жил делаются веревки. Так, у нас динозаврик наш, конечно, страдает. Но благо, что он нам помогает. Так, отлично. Давайте посмотрим в инвентарь, что у нас появилось. А, нету у нас жилок. Жилок нету. Придется еще одного убирать. В игре очень много рекламы. Пока что на данном этапе. Поэтому стримить ее не получится. Вот тоже, видите, я стою. Слышны шаги. Но я думаю, это исправят. Так, давайте забираем еще вот эти ягоды. Ну, забирай. Вот тоже иногда моменты такие попадаются. Он берет и траву, и ягоды почему-то. Странно. Так, садимся опять и едем. Нам можно, видите, покормить нашего динозаврика. О, а я еще не видел такого камешка. Давайте попробуем его. Это у нас что? А, это золотая жила. Денежки падают. Ничего себе. Я вчера пробовал играться в эту игруху. Понял несколько вещей. Первое, что нам нужно сделать, это лесопилку. Для этого нам придется добыть немножко камня. Обязательно добыть жилы. Вот. Чтобы из жил сделать веревки. Так, давайте, вот есть большой камень, и как раз, я думаю, на лесопилку нам хватит. Построиться я хочу на берегу, это было бы просто великолепно. Так, побежали. Сразу извиняюсь за качество звука, потому что играю я с телефона и записываю также пока что на телефон. Надеюсь, в будущем я этот процесс немного усовершенствую. Так, давайте пока заполнять инвентарь самым нужным.
самым нужным. Ягодки нам нужны обязательно. Вот эти ящички, которые падают с парашютом, это просмотр рекламы, за которую мы получим определенные ресурсы. Вот такие ресурсы мы получили. Иногда бывает и получше. Но то, что мы получаем яйца динозавров, это огромный плюс. Я думаю, разработчики в скором времени это пофиксят, когда будет побольше народу играть. Но проект достаточно классный. Так, давайте побежим. Сейчас нам нужен еще один додоха, из которого мы с вами получим жилы. Давайте я слезу и будем вместе. Ой, у меня жизни заканчиваются, а я сижу. Так, нам обязательно нужно будет набрать еще красные личи. Это необходимо, потому что благодаря ей делается очень много. Так, и динозаврика подкормить, и себя чуть-чуть. Так, Додо. Так, а я его не бью. Во, теперь бью. Ага, все, отлично. Так, жилы. Опять нету. Да что это такое? Так, побежали дальше. Так, это желтые ягодки. Нет, нам нужны красные ягодки обязательно. А то у нас одна осталась. И это не есть хорошо. Еще одна золотая жила. А там вот сверху вообще. Давайте подобываем. Это наши монетки. Слушайте, я в прошлые разы не встречал. Ну ладно. Мы с вами многое еще узнаем. Вскоре. Так, смотрите. Для того, чтобы нам сделать нашу лесопилку. Так, для костра нам понадобится животный жир. Нам нужно, значит, еще несколько динозавров. Для веревки нужно волокно и жилы. Волокно добывается здесь из пальмы. Это легко сделать. Я хочу сделать сначала дубину. Но вот как быть с динозаврами этими, я не знаю. Из додошек что-то редко начали они падать. Давайте с вами все-таки... О, так, вот она, красная лича у нас. Давайте заберем ее. И я хочу сейчас поменять, чтобы у нас лежало... Так, это вот вместо оружия можно использовать. Я хочу... Так, это он нас восстанавливает. Ну ладно. Давайте сядем. Так, поехали дальше. Нам нужен додоха. Вот здесь я его где-то видел. Ты где? Давайте найдем. Я этих больших не хочу трогать, потому что я на них все ресурсы практически потрачу. А вот с додохой можно повозиться. Они маленькие, с них все-таки эти жилки выпадают. Было бы круто сделать костер. Поехали. Ой, я совсем чуть-чуть по нему бью, а он по мне сильно. Поехали. Ну давай, давай, что ты... А, он то есть стоит пока это... Ха. Неплохо. Застрял в текстурах, видимо. Давайте мы еще постучим чуть-чуть. Так, я чуть-чуть убираю, а он по многу убирает. Так, давайте его подкормим. Все, мяса у него много. Теперь у нас вот слева вверху, если вы видите, есть шкала голода нашего и шкала жизни вашего динозавра. Так, додоха, давай. Отлично. Так,
Вот еще награды мы из рекламы получили. Отлично. Все. Смотрим. Опять жил нету. Да как так? Что-то сегодня нам не сильно везет. Ну что ж, давайте искать еще. Конечно, очень темно. К вечеру. Побежали. Строиться я хочу около воды, либо около леса, там, где много ресурсов будет. Давайте на этого нападем. Поехали. Так, своего додоха я подкормлю. Давай, давай, давай. Оп. Давай, я слезу и сейчас тоже поднакидаю чуть-чуть. Так, вроде он попадает. Вроде. Но насколько это... Насколько это сильно, я не знаю. Ну, в общем, кулаками он практически ничего не бьет. О, наконец-то нам попались эти жилы. Целых 2 штуки. Давайте сразу крафтим веревки. У нас нету волокна. Садись, поехали. Поехали к пальмам. Сейчас наберем волокна. И сразу же с вами будем... О, вот, волокно полетело. Ну, с пальмы одно волокно падает, насколько я вижу. Еще и мало. Так, вот мы прожили 1 день, якобы сейчас, значит, будет утро. Все, крафтим с вами веревочку. 2 штуки можем сделать. Давайте делаем 2 веревки. И так, можем с вами сделать? Нет, не хватает. Надо еще искать. Додоха, кушай. Побежали еще искать твоих собратьев. Нам нужны жилы. Так, давайте еще раз их натравим и чуть-чуть поможем. Ну, вроде попадаю. Я не сильно здесь. Так, а вот он. Он меня начал задевать, да? А, нет, только додоху. Отлично. Вот, вроде вместе стучим по нему по чуть-чуть. Но кулаками урон он практически не наносит. Вот, видите, минусы. Отлично. Еще 2 жилы. Все, крафтим с вами еще пару веревок. Обязательно их надо больше делать. И делаем с вами нашу дубину. Теперь дубиной мы сможем и других динозавров. Других динозавров убивать и также копить себе много ресурсов. Так, давайте забираем яйца и побежали. Так, камни нам не нужны, что-то я сел не так. Поехали, нам нужно найти красные ягодки. Так, давайте сделаем мы костер или нет. Что нам для костра нужно? Нам нужны еще палки. Ну, пойдемте нарубим себе палок. Можем еще по пути вот этого додоху взять. Ну-ка, садись, давай нападем на него. Так, давайте на него нападем. Поехали. Все, теперь мы... Нет, стоп, нам надо надеть нашу дубину. Все, отлично. Поехали. Опа. Вот это уже урон. И так мы сможем со спокойной душой набить себе и жилы, и мясо. Так, побежали за деревом. Где оно тут у нас было? Вон они, есть деревья. Но на додохе намного быстрее бежать, чем самому.
Давайте, я думаю, в этой серии сейчас мы поставим костер, поставим с вами лесопилку, и на этом можно заканчивать. Так, мы теперь можем сделать костер? Можем, отлично, делаем один костер. Для лесопилки нам нужен еще камень, еще веревки. Так, веревки у нас жил нету. И нужно красные ягодки. Ну, побежали искать. Так, там у нас, я вижу, мало кустов, но есть додоха. Так, синие ягодки. Давайте мы из синих соберем, потому что они нам нужны. Из ягод у нас делаются и отвары, которыми мы можем лечиться. И супы можно здесь варить. Так, Додо, мне нужны с тебя жилки. Так, давай садись, нападай на него. И пошли вместе. Пусть он даже, да, на нас его сагрили. И вместе его будем бить. О, видите, не попадает. А вот так попадает. Жилы. Не досталось нам жил с этого. Окей, побежали дальше. Следующий. Вон он гуляет. Вон еще парочка даже есть. И вот так здесь все набирается. Дальше мы сможем скрафтить и печку, и построить себе хороший домик. Так, я не очень хочу сейчас себе так жизни потерять. Все, отлично. Отлично, есть еще 2 жилы. Давайте крафтим сразу из них 2 веревки. И надо покушать ягод. Вот этих синих давайте покушаем. Все, мы восстановили жизни. И потом восстановим мясом еще аппетит. Так, лесопилка. Наша лесопилка. Еще 2 веревки нужны. Побежали. Так, давай сагрим и тебя, и себя. Давайте добьем еще этого додоху. А вдвоем намного быстрее получается. Я думаю, от других еще, если другой динозавр будет, там урон будет побольше. Так, мы можем... у нас красных ягод нету. Все, побежали искать теперь ягоды, и мы сможем поставить нашу лесопилку и костер. Где же вас взять? Они спавнятся везде по-разному. Но я думаю, вот где-то на этой площадке надо домик ставить, потому что здесь очень много ресурсов, очень много деревьев. И это будет огромный плюс. Поставим себе какой-нибудь двухэтажный дворец. Так, вот они, красные ягодки. Ух ты. Все, инвентарь переполнен. Так, давайте посмотрим, что у нас по ягодам. Всего 16, ягоды мы можем забрать. Так, вот еще за рекламу мы снова получили. О, песчаник даже получили. Отлично. Ну все, давайте... Так, у нас переполнен инвентарь. Это не важно. Так, что мы можем выбросить? Нам дерева не хватало. Выбросить мы можем... Выбросить мы можем только... Мы можем костер уже поставить где-то. Пойдемте где-нибудь поставим костерчик. Там, где я соберусь строить домик. Я вот не знаю, можно ли строить здесь на траве. Но думаю, вот эта вот площадка на самом деле неплохой результат. Неплохое место, но нужно побольше. Вдруг мы с вами захотим построить какой-нибудь дворец, где будет несколько этажей, и где мы сможем попасть на дерево.
Мне интересно побродить вот по этому дереву сверху, вот что там находится. Давайте, я думаю, построимся где-то вот тут. Нам не нужна очень большой дом, потому что смысла в нем нет. Поэтому давайте ставим сейчас тут костер. Так, крафт, костер. И давайте мы его поставим прямо под деревом. Потому что прямо под деревом нам место это не нужно. И мы можем его тут оставить. Так, в костре мы можем сразу пожарить мясо. Но оно будет дорого, конечно, стоить. Давайте хотя бы одно пожарим. И восстановим аппетит наш. Так, вот оно мясо. Съесть. Отлично. Так, теперь мы можем из жил сделать веревки. Делаем снова веревочки. И что у нас нужно для лесопилки? Еще камень и палка. Все, садимся на наше вододо и едем за камнем. Камни мы можем найти здесь неподалеку, я где-то видел. Вот вроде большой камешек лежит. Оттуда и возьмем. А палка прям рядом с домом можно взять. Все. Так, смотрим. Для лесопилки достаточно камней. 8, еще 2. 9, 10. Все. Отлично. Побежали теперь за деревом. И к нашему костру вернемся. Надо его только еще не потерять. Вот он. Так, а деревце вот это заберем. И мы уже будем готовы. И с помощью лесопилки мы сможем построить все. Просто все. Игра очень понравилась, очень затягивает, красивая, красиво нарисована. Нету каких-то таких диких прям лагов. Супер. Все, давайте крафтим с вами теперь лесопилку. И на этом, думаю, можно будет серию заканчивать. Так, ставим ее. Давайте поставим ее рядом с костерчиком, только где-нибудь вот здесь. Отлично. Так, вот за рекламу мы еще монетки получили и камень. Ну, смотрите. Теперь при помощи лесопилки мы можем делать доски. И из досок строить весь дом. Но это будет уже в следующей серии. На этом, я думаю, все. С вами был Anyone. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх обязательно. Подписывайтесь на мою страницу ВКонтакте, добавляйтесь в друзья. Я, кстати, всех сейчас добавляю. Всем пока!